Всем привет, меня зовут Дмитрий и вновь наш канал Pitch Обзор с вами. Сейчас мы находимся в историческом центре города Санкт-Петербурга на Васильевском острове на улице Уральской, дом 10. Это самый первый салон каминного и печного оборудования компании «Домотехника», который был открыт в 1995 году, то есть уже фактически 20 лет тому назад. Сюда мы пришли для того, чтобы познакомиться с Денисом, это директор данного салона, и обязательно сегодня мы снимем какой-нибудь интересный обзор. Ну что ж, Денис, добрый день. Здравствуйте, Дмитрий, приятно вас видеть в нашем салоне. Взаимно. Денис, вы, наверное, уже знаете, что мы представляем проект под названием Pitch Обзор. Да, конечно, конечно. Да. У нас есть канал на YouTube, и мы стараемся все почаще радовать наших зрителей интересными материалами, какими-то эксклюзивными съемками разного печного и каминного оборудования. Сегодня мы пришли в ваш фактически исторический салон, посвященный каминному и печному оборудованию, чтобы также снять какой-то интересный материал. Что вы можете посоветовать нам? Дмитрий, в первую очередь я бы посоветовал вам снять наш каминный зал с рабочим камином по лацете. Приглашаю вас проследовать. Пойдемте. Итак, Дмитрий, вот он, единственный в России выставочный рабочий камин компании Полацети с топкой экономного-блока. Спасибо, Денис. Дорогие друзья, ну что ж, мы начнем. Сзади меня как раз таки находится наш сегодняшний камин, который мы хотим вам показать, о котором хотим рассказать и, конечно же, проэксплуатировать. Камин итальянской компании Полацети, очень известный производитель, на продукцию которого мы уже снимали несколько обзоров, они достаточно были интересными, так что мы вам рекомендуем их посмотреть. Итак, камин наш сегодняшний называется Эко-моноблоку 66 в облицовке Монако. Дорогие друзья, наш сегодняшний камин выполнен в так называемом рустикальном стиле. Такое направление сейчас очень популярно в каминной сфере, и подобных предложений можно встретить немало. Но компания Полацети не была бы компанией Полацети, если бы нам не предлагала какие-либо эксклюзивные продукты, каким является наш сегодняшний камин. Итак, в чем же заключается эксклюзивность? Во-первых, это качество. Когда я в первый раз увидел эту облицовку, то мне показалось, что это монолитная конструкция. Настолько точно подогнаны все детали друг к другу, настолько четко все это сделано, что действительно в самом начале даже и не верилось. Вот. Данная облицовка в рустикальном стиле, как я уже сказал, выполнена из специальной декоративной вот такой вот деревянной балки с отделкой под орех. Очень красивое решение. Она имеет глянцевую поверхность, если мы будем смотреть под углом. Очень гладкую такую текстуру, приятная на ощупь и очень красиво, как я уже сказал, смотрится. Также из основания, которое выполнено из шамотного кирпича. На самом деле шамотный кирпич очень практичный и красивый материал, если его умеют правильно обрабатывать. Во-первых, он не горючий, это является очень важным, когда такой материал используется в камине. Соответственно, он очень прочный, и со временем он не теряет как каких-либо своих интерьерных свойств, декоративных свойств, так и практичных. Соответственно, кроме всего прочего, в камине также используется мрамор, очень красивый мрамор, который называется Travertino Soleado. Он у нас не глянцевый, как вы уже можете заметить, это грубая обработка, но очень он, как я уже сказал, красиво смотрится, и наличие мрамора в каминной облицовке, она придает мощи, придает эстетичности вот нашему уже готовому решению. Теперь я предлагаю немного времени уделить нашей топке, которая, как я уже говорил, называется Эко-моноблоку. Итак, наша топка имеет цилиндрическую форму стекла. Стоит отметить, что такая форма стекла крайне редко встречается в каминах рустикального стиля. И я даже в своей памяти и не припомню, где, кроме как компании Полацети, такое решение я мог увидеть. Конструкция нашей топки двухкомпонентная. Снаружи мы можем с вами заметить высокопрочную жаропрочную сталь, а внутри топка имеет чугунную футировку.
Также хочется сказать о том, что в комплект с топкой идут специальные ножки, высоту которых можно регулировать. По нашему мнению, такой вариант является очень удобным. Дорогие друзья, сейчас я бы хотел акцентировать ваше внимание на дверце нашей сегодняшней топки. Итак, дверца имеет вертикальный способ открытия. А это означает, что в любой момент из закрытого камина мы можем сделать открытый, чтобы нашему взору на огонь не мешала никакая преграда в виде, в данном случае, вот такого вот стекла. Итак, что еще хочется отметить? Во-первых, очень легкий ход этой самой дверцы. То есть я не прилагаю никаких усилий, чтобы открыть или закрыть камин. Кроме всего прочего, я еще и совершенно не слышу, как работает этот механизм. Сейчас я вам расскажу, с помощью чего это у нас реализовано. Такой качественный процесс подъема реализуется благодаря всего лишь двум составляющим. Это специальный тросовый механизм, который при открывании не издает никаких шумов, например, если его сравнивать с цепным непосредственно механизмом открытия. И второй элемент, который позволяет так легко нам открывать дверцу, это специальные тефлоновые колеса. Это, кстати говоря, ноу-хау и эксклюзив от компании Polazzetti. А знаете ли вы, дорогие друзья, о том, что идеальная тяга дымохода должна быть равна 12 паскалям? Но, как утверждают специалисты-монтажники, такой идеальный вариант в среднестатистическом загородном доме можно встретить крайне редко. Либо тяга больше нормы, либо тяги не хватает. Идеала, как говорится, практически не бывает. И как же из этого вышла компания Polazzetti, сейчас мы с вами это увидим. Технологи компании Polazzetti придумали очень интересный механизм, и называется он регулятор тяги. Выглядит он таким вот образом. Когда я в первый раз его увидел, то мне показалось, что это очередной контроллер подачи воздуха внутрь топочной камеры, например, на вторичное горение. Но это оказалось не так. Мы имеем специальный вот такой вот барабан, крутя который мы устанавливаем шиберную задвижку на нужный нам уровень. Это мы поймем по картине, которая будет у нас внутри топочной камеры. Огонь, он, конечно же, будет реагировать на эти наши манипуляции, и когда мы сможем, наконец-таки, полностью контролировать пламя внутри топочной камеры, это значит, что мы настроили нашу шиберную задвижку, адаптировали в некотором смысле наш камин под тягу нашего дымохода. Мне кажется, вот такая фактически автоматическая система очень полезна будет в быту, и пользователи камина Polazzetti это оценят. Друзья, сейчас мы наконец-таки разожжем огонь в топочной камере нашего сегодняшнего камина, чтобы мы могли полюбоваться красотой огня. Камин мы разожгли, и пока за моей спиной вы можете наблюдать красивую игру огня, хочу вам рассказать о дополнительных опциях, которые можно установить в наш камин Monaco. Первая опция заключается в установке специальной турбины. Она устанавливается у нас снизу камина, с внешней стороны. И эта турбина помогает внутри помещения более плавно нагнетать и перемешивать теплый воздух с холодным. Итак, рассмотрим две ситуации. В первом случае камин устанавливается классическим образом без турбины. Как у нас происходит забор воздуха? По законам физики у нас холодный воздух, он находится ближе к полу. Соответственно, как раз таки снизу топки у нас и происходит забор вот этого холодного воздуха, непосредственно который в дальнейшем по истечении того, как он поднимается выше, попадая в конвекционный короб, за счет уже тепла, излучаемого топкой, он нагревается, и при помощи двух специальных решеток, которые у нас установлены на этом самом конвекционном коробе, он уже горячим попадает в помещение. Таким образом, у нас происходит небольшой дисбаланс воздуха, температуры в помещении. Ближе к полу у нас все равно будет более холодный воздух, например, 18 градусов. Выше на уровне головы у нас будет воздух 24-26 градусов. Компания Polazzetti считает, что это не совсем правильно и удобно. Таким образом, они придумали установку вот этой самой турбины.
Другая ситуация, уже камин, работающий с турбиной. Турбина у нас помогает нагнетать быстрее этот самый воздух, и он намного быстрее у нас проходит через камин и попадает в помещение. И уже внутри помещения начинает происходить перемешивание этого самого воздуха, и температура у нас ближе к полу и температура выше к потолку у нас не будет сильно отличаться. То есть на полу у нас будет порядка 24-22, а сверху у нас будет 26 градусов. Компания Polazeti считает, что это и есть та комфортная температура для человека, который находится внутри помещения. Данная турбина управляется при помощи пульта, который устанавливается у нас на стене. Сейчас вы можете его видеть. На этом пульте можно установить автоматическую систему включения турбины. То есть у нас присутствует специальный термостат, и когда температура камина у нас доходит до определенной нормы, эта турбина включается. Соответственно, когда камин остывает, она, соответственно, выключается. То есть это сделано все специально. Также можно установить специальный модуль к этому термостату, к этой системе управления и уже включать турбину удаленно от камина при помощи мобильного телефона или смартфона. Вот это действительно является удобным таким элементом управления. Вторая опция — это специальный механизм, который уже устанавливается внутрь топочной камеры на уровне зольного отсека. При помощи данного механизма мы можем осуществлять удаленный розжиг нашего камина. Рассмотрим ситуацию. Ежедневно с работы мы выходим в 8 часов вечера, и в 9 мы уже дома. Что может быть проще того, чтобы, когда мы выходим с работы, нажать одну кнопку на нашем смартфоне, и камин уже дома будет разжигаться. Когда мы приедем домой усталый, и у нас всего лишь два желания: поесть и лечь спать, помещение уже будет нагрето, соответственно, в нем будет уютно находиться. Мы считаем, что компания Polazeti делает правильные вещи, интегрируя такие системы управления в смартфоны, в те устройства, которые у нас ежедневно, каждую минуту находятся в кармане. За весь период наших съемок сегодняшних стекло так нигде не закоптилось. Это может говорить лишь о том, что функция чистого стекла у топки моноблока 66 работает на все 100%. Такое также мы далеко не всегда можем встретить. Иногда, а я даже бы сказал чаще всего, в уголке, либо сверху, либо снизу, где-то есть небольшое закопчение такое стекла, потемнение. Тут мы видим совершенно огромное и чистое стекло. Кроме всего прочего, как я и говорил, нашу дверцу можно вот так вот приподнять, и камин из закрытого состояния у нас становится открытым. Ничего не мешает нашему взору на открытое пламя. Это очень красиво, и когда мы, например, соберем в нашем доме какую-то компанию друзей, то всегда приятно посидеть около открытого камина. Вот, но в любой момент мы можем вот так вот закрыть и, например, куда-то уйти, соответственно, оставив дом в совершенной стопроцентной безопасности. Также стоит отметить и удобный каминный бык. Он достаточно большого размера. Удобно он в первую очередь тем, что на него можно положить дрова перед тем, как мы разжигаем наш камин, а не вплотную к нижней границе нашей топки. Соответственно, и разжигать так, во-первых, удобнее, потому что мы можем снизу это осуществлять. Во-вторых, кислород поступает к нашим дровам намного лучше, и разжигается наш камин намного быстрее. Ну что ж, дорогие друзья, большое спасибо, что вы продолжаете нас смотреть. Смотрите нас обязательно далее. Пишите нам вопросы под данным видео. Мы по мере их поступления будем отвечать. Пишите нам также письма. Ставьте лайки под этим видео. Также подписывайтесь на наш канал. А с вами был Дмитрий, наш оператор Сергей. Всем пока.